Всем привет, дорогие друзья, с вами Платон, и сегодня мы с вами поиграем в игру под названием Mortal Kombat X. Заходим. Да, я тут зажимать немножко поиграю. Простите. Ладно, берем сложную битву. Нифига себе, соберу великий мастера. Ну, ладно, мы его победим. Твою мать, у меня лагает. Так, ладно, давай. Вот это вот чтобы были в моей жизни? Бери! Так, мне

поднимайся. Ну, уже... офигеть, я угадал. Куда-то, а -а -а! Ни хрена! Вот, а, ладно. У меня тоже есть великий мастер но она очень мало, у меня тысяч ну, у меня потому что я него это... вообще ничего не Пока. Конки! Почему я угадываю? Это круто вообще угадывать. Ладно, давай. Mortal Kombat. Так, продолжаем. Второй бот, по из с пяти. тебе по заднице. Нет, пока что я не пока. Так, получила немножко тенше. Тебе надо проучить, потому что А! Так вот кто сколько мне снимать, блин. Говно малолетнее. Ладно. У это Я не, я не люблю твою вторую комбу. А третья я, а я тем более. Ты мне яйца разобьешь. А -а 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 -а, пока. Так, все, яйца разбивать она мне не будет, слава богу. Э Подошел ко мне и попросил прощения. Пока. А! Чего ты блокируешь мои удары? Я тебя спрашиваю. Да? Так, немножко тебе. Что такое? Ни хрен. Он тебе немножко по заднице. Блядь. Чего? Он заблокировал столько? Он, он мог нанести, 11к урона. Ну, блин, да, это... Пока. они мне игрушки, я вам честно скажу. Э, я хочу еще выложить видео по респавн, э, респавн Blast. Блэс. Ну, вы знаете, многие эту игру, я ее еще не выкладывала, но у меня там я уже прокачался до 50 уровня, это последний уровень. Он, своем телефоне. Вот пока ты сыкаешь. О, 18 пау. Урончик, я не сержанта брать команду. Брат, не трогал. Давно, Немножко мы тебя побиваем, ладно? Рай, 24. Х. Это ж гигантское бабло. Ай, ай, ай. Ай, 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 ай. ай, Получай. Он такой слабый, против такого гигантского ай! Опять приманка, не хватит тоже тут издеваться надо мной. Уже я немножко вам расскажу про Призрака. А я его прокачал до 9 уровня, ну и вы видели в начале видео. А, нет, вы не видели, я же вам показывал, да. А да. Простите, я просто переснимаю уже такой раз. <п disconnected> <Nonetheless> а, кстати, призрак мау он дает это Ком... Он это дает э, комбо в... Это как это называется В игре, да? он дает комбо Когда кто-то из преисподней Вот, это как раз он, надо его убить Вот, это Нифига что Ладно, давайте немножко скрип... Блин, ну ладно. Дух, это жалко. Ну ладно. Прости, Ронин Кеншу, я там еще... Вот. И Кану голова рассосалась. Это, это полный слабак. Я его за 2 секунды завалил. Первая комба. 14. Блин. Ладно. Так, все, так, вот, готов. Это, по-моему, четвертый бой, да? Бой. Четвертый бой, да, четвертый. Да, четвертый. Да, вот пятый самый сложный все. А, нет, ненавижу Sony Blade холодную войну. Как же я. О! Со мной, братунчик, в одной команде. 51 уровня. -го Зеленые персонажи У меня 34 инферно скорпион 45 уровня снимает Это я точно наверное проиграю Рейд он очень нереально Очень много снимает Очень много снимает Ой я... Снимаю уже 8 минут Ну ладно Можно чуть, -чуть подождать еще это, блин, тупая сегодня была холодная война, она дает это, этим козлам немножко возродиться. А ты не переисподний лох. Я думаю, он э, одет в этом, эээ, в все, кушай. Это грань, да. Приносим. И берем. Все, один без бронежилетов. Сейчас вс, а теперь затейщик этого дерьма. Вот скорпион инферно, он из преисподней. И да, да. Индо. Так, все. А! Вот так. Что? Инферно, скорпион! Ой, был без брони, ладно, Да блин все, я проиграл эту битву, ну, но потому что реально невозможно. У него три персонажа, надо, и причем очень много. Вот еще что-то было. Зато теперь ни у него кого брони-то? блин. Ни что я проиграл. Да, да Я проиграл эту битву, у меня один персонаж, блин, остался. От этого рейда, наверное, ну, ни блин. Невозможно. Ну, зато от рейда. Ну все, я же говорил, я проиграю это видео. Хоть ты. что это кто-то из подписчиков. Но у меня мало подписчиков, так что навряд ли. Это реально невозможно было. Просто невозможно. Просто невозможно. Вот это Ассасин Китана, я ее хочу. Просто хочу. А это же эксклюзив. Кла а -а -а Скорбная Китана, это Дима. Что-то он долго куда-то Ладно, всем спасибо за просмотр, дорогие друзья. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи и всем пока. Пока.